Может, был сам будет щелкать. Сам будет Здравствуйте, уважаемые члены комиссии, уважаемые коллеги. Меня зовут Герасим Станислав, я буду представлять свою дипломную работу. Тема, которая массовая информация привести в активизированном и водонасточнике. Мы используем в области генерального синтеза, в плазменной электронике, в разнообразных аспектах обработки поверхности силовых тел, таких как давление. нанесения покрытий, ионной информации, модификации, поверхности. Теперь я расскажу о своих о том, что расследуется на этой работе. <с> в работе скажем, ионов в и на работе исследуется трактория и у в источники логистического функции распределения на по энергиям расположения в по кустровке ионов и пространственного распределения тока в моей работе. Полость на масштабе представляет собой один из основных разновидностей укрепления запаха Здесь происходит измерения автоматичных электронов по кругу, встреченных где соответственно, А электрическим полем вытягиваются из источника незамагниченные ионы. И при выходе из источника образуется электрический пучок. Расчеты мы работаем в для дозированного для того, чтобы сфокусировать для фокусировки пучка, необходимо придать э, иону импульс. Э, да, необходимо инвестировать оперативный импульс иона на магнитном полем противоположного знака. Для этого была создана реверсивная магнитная система. Э, в итоге мы получили такое э, пространственное распределение магнитного поля, даже магнитного поля. Использовалась тарелка э, Буса и закон изменения энергии. Единственное, на которую что э, которые, в реальных источники отличаются от баллистических, в большинстве гравитационных в И эти траектории э, представлены на рисунке. Э, для ионов с энергиями от э, половины мегаватта до

смещает ну, знак правильного источника и э, метод расчёта траектории ионов в э, источнике, мы можем найти смещение после плоско реальной плоскости фоксировки относительно баллистической. И для э, ионоплотировки с энергией 2 кбр электронной вольт э, плоскость смещается а, относительно баллистической более чем в 1 см. И э, именно на этой плоскости производился производительный расчет в ручной работе. С помощью инвентаризации Юнгазанского была получена функция распределения ионов в пучках по энергии. Схема инвентаризации представлена на рисунке, и по функции распределения можно сказать, что она имеет физический вид масла, Распределения энергии регионов в отключенных делах от 65 до настоящего напряжения несколько килограмм вольт в функция распределения находится примерно в 40% от исходящего напряжения, и низкая энергетичная часть отсутствует за счет того, что средства то есть их сильно возникла в поле, и он получает когда-то подробности, но вы выйдете за пределы программного метода. Теперь, имея пункт распределения, ученика Ивана Кудрова. Второй представлен здесь. Еще был а, так как еще Кайфа в источнике проводились для монументических частей, то необходимо было развивать функцию распределения на малой промежутке и стороны энергии. И для каждого из них считать определение плоскости, ну, положение плоскости Хомачков. Так, э, также был проведён эксперимент по получению пробки определения водородным э, пучком в пленке оксида Кремия. И видно, что э, качественно и количественно про, экспериментально полученные пробки В виде. А на этом графике э, изображена пространственная э, сепарация э, примесей относительно основного газа. То есть э, э, мы видим, тут, был, формулирован примесный кусок, который состоял э, из 95% ионов водорода и 5% ионов э, кислорода. И расчеты показали, что э, ионы кислорода сепарируются в кальциолентах 6 мм. И э, в, внутри этого кольца находится только чистый под э, примесей под ровный для эмулированного плоского ускорителя с слоем. Получена расчет траектории для траектории иона для различных для разных областей движения и имеющего распределения, на основе которого была получена, на основе которой было получено распределение

только чистые примеси водородных пучков. Именно это позволяет модель, именно это позволяет использовать или источники источник с реверсивной системой для моделирования процесса взаимодействия плазма э, с первосинтой и термиальным Спасибо. У нас, в общем, 70 грамм. И загруженность, кроме того, изначально загруженность была в долги, в долги, в долги, передачи. Тем не менее, какие-то результаты получены. Должны были быть три основных результаты, которые я сейчас вам расскажу. Первый результат – это отклонение траектории от баллистической. И оказывается, что как бы, траектория не совпадает с э, баллистической. То есть, на самом деле, если посмотреть конструкцию источника, от которого приведен, она уже изменена с помощью расчёта, то оказывается диафрагма выходная и лобного и второго стручка не совпадают, не, не лежат на как одной бы, оптической оси, то есть они смещены. Вот этот расчет позволил и изменение конструкции, позволил на 30% увеличить лобного второй, второй важный момент. Оказалось, что э, плоскость кроссовера, либо кусок клевого пучка и так далее, она э, тоже не совпадает с политической. И довольно сильная. Третий очень важный результат – это результат, это сепарация примесей в регистрированном Дело в том, что, например, коэффициент центр распределения вольфрама, как материала говорят, рядка, относительно водорода, как центр распределения кислорода, например, посадить его водорода, э -э, значит, 50 раз выше, 50 раз выше, чем она. Поэтому даже небольшая примесь, э -э, все результаты может нам. Поэтому каждый, кто занимается этой проблематикой, сразу спрашивает, и немцы нас спасибо, а как будет пенсия? Как будет? Значит, э -э, теория сделана, эксперимент готов, а

ты что работа выполнена на <зволь> высоком уровне? Ты наблюдаешь сейчас, вы можете попробовать. <посуд> Передал. <посуд>